Здравствуйте, друзья! Я хочу вам рассказать, как установить аппликацию Shopping Sherlock на Google Chrome Windows версия 7. Для этого вы выходите на страницу дистрибьютора. Дальше вверху вы переходите на язык русский. Дальше тут же вверху вы видите кнопку «Установить сейчас». Нажимаете на нее. Открывается страница. Нажимаете Sherlock for Chrome. Вы видите, загружается в левом нижнем углу. Вверху появляется желтая полосочка. Не обращайте на нее внимания. Закрываем ее. Дальше идем в папку «Документы», «Библиотека». Дальше слева смотрим «Downloads» или «Загрузки». Нажимаем сюда. И видим, что сегодня произошла загрузка Shopping Sherlock, аппликация Shopping Sherlock. Дальше сворачиваем немножко, чтобы было удобно устанавливать. Возвращаемся обратно в Google Chrome. Идем «Инструменты», «Расширения». Дальше цепляем Shopping Sherlock левой кнопкой мыши и вбрасываем в расширение. Установить. Дважды кликаем. Shopping Sherlock аппликация появляется в правом нижнем углу.